Небо покрывалом застилают облака. Снова с подоконников срываются ветра, и пляшет на деревьях сумасбродный господин, царь ветров во всей вселенной, многочисленный один. Развеет он тоску на сердце и прогонит боль, или, может, он кому-то принесет печаль с собой. Беспощадно завывает из дверных щелей, и без спроса он врывается в головы людей. Кружит, кружит во все стороны часовые пояса. По закону бумеранга все вернется на места. И завьюженной метелью ветер, старичок, придет, постучится в твои двери и присядет на порог.